Меня зовут Николай. Ко мне обратились мои старые заказчики. Я 2,5 года назад делал квартиру на Мосфильмовской. И вот на данный момент делается квартира для их родителей. Поэтому они обратились ко мне, потому что ремонт у них прошел гладко и без зазубрин. Здесь мы зашли, было 4 стены. Только сделали перегородки, сделали звукоизоляцию, сделали инженерку, переделали отопление, установили напольный конвектор встроенный, потому что радиатор был маленький и не обогревал эту площадь. Также мы такие декоративные элементы, как биокамин. Над биокамином будет висеть телевизор. Ну, это в дальнейшем, в следующем видео все вам покажем. Мы также здесь произвели разводку электрики, сантехники, сделали кондиционирование. Долго думали, потому что трасса очень длинная, получалось около 30 метров, подбирали кондиционер, чтобы недорого было. Поэтому нам счета выставляли очень разные, и по 300, и по 500 тысяч. Но мы обошлись малой кровью, то есть 160 тысяч канальник на 2 комнаты установили. Также мы сантехнику все сделали из рехау. Здесь поставили люк-невидимку, который спрятал все коммуникации, установили бойлер. Ну, небольшой, так как семья из 2 человек, но на время отключения вполне хватит 30 литров бойлера для этого. Поставили акриловую ванну, установили инсталляцию, спрятали, более комфортную, чтобы можно было находиться. Площадь не очень большая квартира, поэтому старались что-то скомпоновать, и чтобы это было удобно в пользовании. Дизайн, как так называемый, прорабатывали вместе с заказчицей. Что-то она добавляла, что-то я добавлял. Здесь у нас будет стоять стиралка и сушилка. В данной комнате это спальня. В спальне сделали звукоизоляцию 2 стен. Там у нас будет на всю стену шкаф, там не нужна звукоизоляция. Также развели электрику, вывели бражки над кроватью. Каждая на отдельное включение, чтобы не было такого включи-выключи свет. Сделали ниши для штор, спрятать карнизы. Там будет подсветка. В принципе, все, будет точное освещение. На данной квартире я занимаюсь малярной работой. Сперва у нас шли подготовительные работы. Это у нас идет штукатурка, выравнивание стен, потом шпаклевка с сеткой. А сейчас, в этом моменте, у нас уже начались финишные работы. Финишные работы – это уже идет работа с шпаклевкой готовой, стеклохолстом, который делается, чтобы никаких трещин не было, чтобы никаких царапин не было. Тем более эта квартира, она вся под покраской. А под покраской малярка должна более тщательно подготовку, чтобы вот эти проблемы потом не создавались. Потому что когда покрасишь, все это видно. А так, если ее приготовить в таком виде, она уже все идеально будет. И тем более сейчас с такими материалами, сейчас нету проблемы в этом, потому что разные материалы есть, и можно делать любой ремонт на любой вкус, чтобы клиенты остались довольны. Меня зовут Вячеслав, на данном объекте я мастер-универсал, занимаюсь инженерными работами, то есть электрикой, сантехникой, также отделочные работы делаю. Звукоизоляцию стены здесь провели, потолки гипсокартоновые, стены также гипсокартон обшили. На данном этапе у меня идет наливной пол. Это основание для паркета подготавливается. Паркет будет приклеиться прямо к полу. И пол должен быть идеальным. На данной квартире у меня работает бригада из 3 человек, с которыми уже сдался не один объект.
Вместе мы уже работаем более 7 лет. У нас всегда ремонты проходили спокойно, без криков, без шумов. Друг друга понимаем почти с полуслова. Если что-то непонятно, звонят, спрашивают. Что-то вместе решаем, подъезжаем. Всем черновым материалом занимался я. Цены намного ниже, чем в Леруа Аби. Про Петрович уже говорить не буду. Так что, если хотите провести ремонт, не вникая в такие забеги по материалам и по качеству, то, пожалуйста, обращайтесь.